холл. Да. Это видео где-то выйдет на 9 или 8 секунд, или 7, или 6. Я не знаю, потому что у меня на моем телефоне мало очень памяти. Я снимаю на телефон, потом переключаю его все в ноутбук. Логично. Очень, блин. Сейчас за окном в город вот так пробки идут. Я знаю, что вы это не будете смотреть. Конечно. Дайте. У меня колечко сейчас. Такое вот очень миленькое. Тоже будет в холле. Сразу будет вот на пальце он так смотрится. Круто. И да. У меня есть вот так все на руке расположено, если кому интересно.